разрушала всех планов врага. Вот всякая опасность, она разрушала в духе. Не помню, Саша или Ира молилась. Саша, откроешь Исход 25:8. И устроят они мне в святилище, и будут обитать посреди, я буду обитать посреди них, посреди их. Потом Евреям 8. Сейчас. 8:10. Знаете, в Ветхом Завете даже Израиль, да, только имели ковчег, был ковчег Завета, и только священники могли войти туда, где был святое святых, и где было присутствие Бога. Знаете, это как бы азы христианства, но почему-то сейчас Бог просто озвучивает эти вещи. А в Новом Завете написано: вот завет, который совершаю дом Израилеву. После тех дней, говорит Господь, вложу законы мои в мысли их, и напишу их на сердцах их, и буду их Богом, а они моим народом. Знаете, можно ходить в церковь, но Бога внутри не иметь. Я верю, что Бог, или быть просто, ходить 20-30 лет, и был просто в младенчестве. Бог хочет поднимать. Как Он поднимет? Когда реально сила поклонения в церкви поднимется настолько сильно, что люди начнут встречаться с Иисусом. Одна, ты можешь целыми днями читать, молиться, но когда ты встретишься с Ним, это все оживотворит в тебе. Встреча с Богом, Он меняет твою судьбу. Я говорю не просто, знаете, вот чуть-чуть ты пережил его и все. Нет, я не об этом говорю. Я говорю о реальной встрече, когда ты радикально меняешься. Когда меняется твое естество, твое мышление, твое сердце. И ты раз и навсегда оборачиваешься и идешь за Иисусом. Потому что если взять сейчас христианство, если взять, не все посвящены 100%. Можно ходить в церковь, но жить без Бога. Можно так. Но Бог сейчас поднимает церковь на новый уровень, на 100% посвящение. Без посвящения мы не можем получать ту наследие, которую Бог для нас готовил. Давид мечтал готовить храм. Для чего был храм? Для поклонения. И сейчас одно место почитаю. Ну, у Давида в сердце было поклонение. Он был поклонником и был по сердцу Божьему. Сейчас. Так. Открывай Псалом 121, это первый стих. Не помню, это или 124. Да, возрадовался я, когда сказали мне: пойдем в дом Господень. Почему он возрадовался? Он постоянно встречал. Он в славе был. Еще Псалом 124, 1-2 стих. Надеющийся на Господа, как гора Сион, не подвигнется, пребывает вовек. Это, наверное, горе... Нет, это на 125, я, видимо, с армянского переписала. Они отличаются. 125. Да, вот. Когда возвращал Господь с плена Сиона, мы были как бы видящие во сне. А второе. Тогда уста наши были полны веселья, и язык наш пение тогда между народами говорили: велико сотворил Господь над ними. Везде музыка, везде песня, везде поклонение. И там просто не могу находить это место. Есть одно место, где народ Израиля ходил, чтобы поклоняться в храме. Поклонение – это не просто песни петь, это полностью посвятить свою жизнь Христу. Откровение.
3:20. Смотрите. «Сей стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Вы знаете, что вот этот стук двери уже давно звучит после того, как Иисус распялся и воскрес. Он стучится в наши сердца через людей, даже через природу Он может к нам говорить. Написано: «Сей стою у двери». Я сейчас пророчески это говорю. И стучу. Стучит Бог. Если кто услышит голос мой, отвори дверь. О каком двери идет речь? О сердце. Войду к нему. Если наши сердца закрыты, можно быть мощнейшей в славе и не переживать Бога. Я молюсь сейчас за тело Иисуса, чтобы скиня Давида в сердцах людей Бог был восстановлен. Знаете, эта тема меня не отпускает. Там написано: восстановлю скиня Давида, а сейчас потом вернешься сюда, да. Амос 9:11. И до конца потом пойдешь, Саша. «В тот день я восстановлю скиню Давидова, падшую». Кто был Давид? Он был поклонником. Он умел каяться. Он когда ошибался, даже если он где-то не понимал, когда к нему приходил, да, пророк, и говорил, он не говорил: знаешь, я царь, иди отсюда, ничего не говори. Он просто сокрушался. Он умел сокрушаться перед Богом. Знаете, никто не говорит, что мы не можем ошибаться, впасть в какую-то ошибку, да, или в грех. Вопрос о том, а ты приходишь к Нему в тайную комнату, ты приходишь и говоришь: Бог, очисти меня, омой меня, освети сердце мое. Ведь написано: с чистыми сердцами узрят Его. Это не говорит, что у нас нет недостатков. У нас есть у всех, поверьте, недостатков. Вот. Не об этом речь идет. А в твоих взаимоотношениях речь идет со Христом. И те, которые реально захотят быть ближе к Иисусу, я верю, что Бог хочет церкви открыть свое сердце. Если мы не будем знать сердце Отца, мы будем сиротами. А откровение сердца Отца, Он тебя делает сыном. Ты сын и дочь. Иисус говорит, там от Иоанна книга, да, написано: если кто исполняет волю мою, волю Отца моего, Он не говорит: ты пришел и стал моим другом, все. Нет. Если ты исполнишь то, что Отец повелевает, да, заповеди, 1 и 2 заповедь, это должно быть основание нашего христианства. Люби Господа всем своим естеством, разумением, сердцем и душой. И люби ближнего. Почему я говорю о сердце Отца? Потому что когда ты познаешь Его сердце, человек по себе не способен любить. Чуть-чуть ногу там наступили, все, там все встает. Но когда ты познаешь Его сердце, это не вот так, знаете, вот так раз и все, нет. Познаешь через узкий путь. И Давид говорит: когда я смирился, я познал твои пути, я познал твои откровения. Когда приходит откровение, когда народ смиряется. Смириться – это осознать, что мы ничего реально не знаем. Как Павел сказал, да, имею как не имеющий. Павел – это человек, который больше Нового Завета писал. Он себя не считал достигнувшим. Потому что мы в этом мире будем чуть-чуть достигать. Потому что мы всю вечность будем Его познать. Мы всю вечность будем Христа познать. И сегодня я вспомнила, лет, наверное, 13 назад было, или 8, не помню уже. Я помню четкий голос Божий сказал: ты познаешь сердце мое любящее. Знаете, я думала, вот так будет, вот так раз и все. И это был, по-моему, 9-й год. Я видела, сон Бог сказал: я готовлю тебя
ты пройдешь очень узкий путь. Но огонь, который я тебе дал, никто не потушит. Знаете, проблема в том, что захотеть пройти этот путь. Путь спросить, что ты, Бог, хочешь в моей жизни? Где ты меня в данный момент видишь? Что ты хочешь, чтобы я делал? Спросите у Бога, кто я в тебе, кто ты для меня? Он отвечает на эти вопросы. Реально отвечает. Сейчас. И достоин агнец, Откровение 5:11. Достоин агнец закланный принять силу и богатство, и премудрость, и крепость, и честь, и славу, и благословение. Народ Божий, он достоин. Смотрите, как пришел Дух Святой к нам. Я знаю, многие знают, это как азы христианства. Через крест Христа. Кто Дух Святой? Он есть утешитель, Он есть учитель, Он есть наставник, Он есть любовь и так далее, и так далее. Чтобы Дух Святой был сейчас среди нас, Иисус пошел на крест. На крест. Он пролил свою святую кровь. И когда мы не приближаемся к этой горе, которая есть Христос, да, к горе, потому что она близко к нам. Вот вы стоите, гора, она близко, это Иисус. Мы говорим, а мы сами справимся, зачем нам Иисус? И я верю, знаете, вот, что каждый человек, написано в Библии, это не для индивидуальных людей. Написано, до того, как я тебя соткал в чреве твоей матери, что там написано? Я тебя узнал. Вы думаете, это только для специальных людей? Он не знает, он каждого, кто рождается. Написано, соткал. Кто это делает? Он говорит, я тебя уже узнал. Предопределил, призвал. Я верю, что Бог хочет, чтобы тело вошло в свое предназначение. Когда реально мы поймем, что мы имеем во Христе, мы просто войдем туда. И я сейчас скажу о первой любви. Знаете, что Бог есть огонь поедающий. Я слышала одно откровение, что огненные серафимы, почему они огненные? Они когда приближаются, они начинают гореть. И Бог хочет этот огонь зажечь в наших сердцах. Книга Откровений, Саша, 3, с 15 по 22. Знаю твои дела. Это я вот глобально к церкви говорю. Знаете, вот когда мы здесь говорим, не только вот люди сидят, для них говорим. Во-первых, мы к себе говорим, да, а потом к другим. Знаю твои дела, ты не холоден и не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Дальше. Ибо ты говоришь, я богат. Знаете, когда, вот здесь остановись, это даже не просто о деньгах речь идет. Когда мы не нуждаемся в нем, общение с ним, его слово. Знаешь, говорят, мы богаты, все. Богатый означает, у тебя есть много Бога. То есть ты уже все, ты уже удовлетворился, тебе Бог не нужен. Ты остановишься на том уровне, где ты был, и ты дальше не двигаешься. Разбогател и ни в чем не имею нужды. Народ Божий, мы всегда должны нуждаться в нем. Хорошо нам, плохо нам, успешнее, пораженные, мы всегда должны нуждаться в нем. И знаете, один раз Господь мне сказал, это было очень давно, я хочу, чтобы ты пришел в церковь, а не как служитель. Знаете, что он мне сказал? Чтобы ты пришла в церковь как жаждущий. Жаждущий. А не знаешь, что ты несчастен и жалок, и ниж, и слеп, и наг. 18. Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. Это помазание, народ Божий. Золото, помазание – это Иисус, когда в тебе много Иисуса.
Когда ты идешь, например, даже молиться за людей, тебе даже демонов не надо гнать. Знаете почему? Бог есть любовь. Вот эта любовь, которая внутри тебя, Он высвобождается и освобождает человека даже незаметно. Я знаю, о чем я говорю. Когда мы входим в послушание Христу, знаете, я поехала, когда в Армению последний раз, вот этот раз, в Армении были реально серьезные ситуации. Я могла ехать и не вернуться. Это было очень рискованно. Очень рискованно. Меня давило настолько сильно, у меня уже билет в Москве, говорю, может, все-таки не поехать. Бог ради одного тебя может туда привести. И там была женщина, эпилепсия болела. И, честно, я когда по видео ее видела, еще в Ростове, в Красноярске, говорю, я за тебя молиться не хочу. Я говорю, приду, пойдем. Если ты надеешься на тебя, ты возгордишься, потому что ты надеялся на себя. Я говорю, приду, пойдем в церковь. Знаете, я приезжаю туда, я реально болела, мне плохо было. Включаем поклонение. Вы не представляете, как Бог пришел. Человек каждый день имел приступ эпилепсии. Вот так освободил ее. И до сих пор она нормально чувствует себя. Полностью здоровья. Она говорит, я 200 тысяч драм потратила. Ничего не помогало. Я к чему это все говорю? Будь там, где Бог хочет тебя видеть. Знаете, ради одного человека Бог может тебя до края привести. Ему нужны души. Он просто хочет души спасать через нас. Почему дьявол держит церковь в младенчестве? Знаете, мирских людей ты не просто так не обманешь. Им нужен Иисус, живой Иисус. Им не нужен ты. И твои знания, твои дары, им нужен Бог и отцовская любовь. И я утвердил в том, что исцеляет, освобождает Его любовь. Это превыше всего. И когда я реально поехала в Армению, и было 1 ноября, уже говорила, сколько когда у меня брат был в больнице, он еще там. 6 лет никто к ним не приходил на день рождения к нему. И мне уже уезжать через несколько дней, когда принесла торт, поздравила. И знаете, у меня такая радость внутри. Представляете, вот много происходило. Ты просто пошла, Господь оставляет 99, за одним идет. Вот это меня просто переполняло, мое сердце. Бог говорит, а теперь спокойно можешь уезжать. А если смотреть обстоятельства, честно, мы ничего не сделаем, мы закроемся в свои дома, и ничего не будем делать. И когда ты реально хочешь так, как хочет Бог, Он тебе дает откровение, Он тебе дает видение, и Он тебе дает цель. Потому что когда ты пойдешь уже этим узким путем, дьявол все сделает, все, что Бог тебе открыл, ты все забыла. Он не по-детски давит. И я верю, что Бог хочет поднимать пророков, апостолов. Потому что церковь, написано, строится на апостольской пророческой власти. Написано, Бог открыл им тайны. И пусть тело Христа войдет в полноту Христова. Пусть тело Христа поднимается в огне, ревности по погибающим душам. Люди готовы, жатва готова. Просто нужны делатели. Я один раз видела сон, не помню, давно было, где-то год назад. 5000 народу. Знаете, сколько служителей служили этому народу? 10 человек. 10. Пусть церковь встанет и поднимет свой голос в молитве, чтобы врата ада содрогались во имя Иисуса. Пусть церковь слышит звук трубы. Пусть церковь слышит стук Господа, который стучится сейчас в твое сердце через пророческий голос. Пусть услышат твое сердце. Говорит, советую тебе купить у меня золото, огнем очищено. То есть ты пройдешь трудности, ты пройдешь узкий путь. Написано, мало кто идет этим путем. Почему? Твое эго умирает. Знаете, самое трудное, что умирает, это ты. Освободишься от всего от своего эго, ты должна наступать на нее. Огнем очищенным.
чтобы тебе обогатиться, Богом обогатиться, Христом обогатиться. И белую одежду, одежда праведности. Невеста не может быть половина грязной, половина... Разве невеста бывает, половина принадлежит кому-то, половина кому-то? Да нет. Невеста – это стопроцентный невеста, которая принадлежит жениху Христу. Это чтобы не было видно срамота и нагота твоей. Глазду мазью помажь глаза твои. То есть церковь, тело Иисуса ослеплен, чтобы видеть. Я сейчас молюсь. Бог, срываем всякую пелену с сердец твоих детей, с глаз твоих детей. Прозри, Бог, свое тело, чтобы видеть, Господь, какими путями идти за тобой, а не духом этого мира. Знаете, Бог почему проводит узкий путь? Чтобы никакая любовь в твоем сердце не осталась к мирским вещам. Это не значит, что ты не будешь иметь. Бог позаботится о тебе. Сейчас одну вещь почитаю. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. Смотрите, когда мы свой взор направляем к Богу, Он есть зиждитель. Я посмотрела значение этого слова. Основатель, создатель, строитель, творец моей судьбы. Позаботиться, промыслитель. Он промыслитель. Ищите прежде всего Царство Божие. И мы, знаете, когда, смотрите, говорит, Он основатель, Он творец твоей судьбы. Вот задавай себе вопрос, кто творец твоей судьбы, Он или ты? Если ты до сих пор живешь только для себя, значит ты. Если ты живешь для Него, значит Он. Я понимаю, знаете, мы не можем взять всю церковь вот так за один день на один уровень поднимать, я это понимаю. Но те, которые должны подниматься сейчас, в этот сезон, они должны все оставлять и за Ним. Это слово не для всех. Потому что если еще младенцы, я раньше напрягалась, когда видела, вот вроде бы ты посвящаешься, да, видишь, а дети где-то еще не там находятся, но они с Богом, но они еще не на том, Бог говорит, успокойся. Я работаю. Но я говорю о тех, которые уже реально должны подниматься. Которые уже должны в этот сезон подниматься. Войти туда, куда хочет Бог. И я молю, что огненная молитва, она просто пробудилась в теле. Чтобы вот эта религиозная стена, она разрушалась. Огненная стена вокруг тела Иисуса, как защита пусть будет. И пусть все, что дьявол планировал, тайные планы врага над Божьими детьми, в духе данной властью сейчас я разрушаю и провозглашаю Божья воля, Божье намерение для тела Иисуса в России и среди всех народов земли. Написано Псалом 124, 1-2. Вроде бы ты открыл, да? Ну ладно, я почитаю, может там неправильно. Я просто с псальмянской, там они разные. Надеющийся на Господа, как гора Сион, не подвигнется, пребывает вовек. Вовек. Горы окрест Иерусалима, а Господь окрест народа своего отныне вовеки. Я когда это место читала, Господь, я видела, как вот мы народ, и Господь как горы, вот так мы окружены этими горами, как защита. И есть, по-моему, сейчас одно место еще почитаем, 3 Царство, 18 глава, с 8 по 12 стиха. Знаете, когда я вот это место читала, я прям кричала, потому что я настолько глубоко получила откровение. Ветхий Завет – это пророческая книга. Тот сказал, ну, можно перед 7? Это я для себя, видимо, отмечала. Когда Авдий шел дорогою, вот навстречу ему идет Илья. Он узнал его и пал на лице свое и сказал, ты ли это, господин мой Илья? Смотрите, я сейчас вот 8 это перелисти. Когда Ахав искал Илью, сейчас я потом почитаю,
Они искали везде его и не находили. Даже клятву взяли от царей. И появляется Илья, и вот Авдий говорит, иди, скажи. Он видит, удивляется, потом 8 Саша. Тот сказал ему, пойди скажи господину твоему, Илья здесь. Он Ахаву говорит, иди скажи. И что хотел Ахав, это пророческий человек, да? Он хотел его убить. И в последнее время поднимется дух Ильи. И он сказал, чем я провинился, что ты передаешь раба твоего руки Ахава, чтобы умертвить меня? Знаете, почему он боялся Или? Слава была над Илью, я сейчас просто откровение получаю. Он знал, что Илью защищает сам Господь. Почему? Потому что он исполнял волю Божию. И он говорит, жив Господь, Бог твой, нет ни одного народа, это вот Авгей говорит, и царство, куда бы ни посылал государь мой искать тебя. И когда ему говорили, что тебя нет, он брал клятву с того царства и народа, что не могли отыскать тебя. То есть реально не могли его найти. Вы представляете? Дальше 11. А ты теперь говоришь, пойди скажи господину твоему, Илья здесь. То есть он, сейчас смотрите, почему он так говорит. 12. Когда я пойду, вот внимательно, вот услышите, пойду от тебя, тогда Дух Господень унесет тебя. И не знает, куда. И если я пойду уведомить Ахава и не найдет тебя, но он убьет меня, а раб твой богобоязнен от юности своей. Вот смотрите, вот это место меня зацепило. Когда я пойду от тебя, говорит, Дух Господень унесет тебя. А как унесет? Когда ты реально, знаете, куда и несет? Илья был в сердце Бога. Когда мы в Его воле, в Его сердце, мы сокрыты со Христом. И никто не может нас просто поработить, никто. То есть без Божьей воли в твоей жизни ничего не произойдет. Давай еще Амоса, 9 главу, с 11 стиха и до конца. И, наверное, все. Походу, пастор пришел, слава Богу. В тот день я восстановлю скинию Давидова, падшую, заделаю трещины, в ней разрушенное восстановлю и устрою ее, как в дни древние. Трещины, знаете, это наши сердца. Бог хочет нас восстановить, Бог хочет нас исцелить. Бог хочет нас просто настолько наполнять любовью, чтобы через тебя лился любовь и к Нему. Если к Нему, значит и к другим будет изливаться эта любовь. Чтобы они овладели остаток Едома и всем народами. Когда твое сердце будет исцелено, смотрите, народы к тебе придут. Написано остаток Едома, чтобы всем овладеть остаток Едома всеми народами. Как мы можем принести жатву, взять, просто служить, привести к Богу, когда твое сердце исцелено, ты целостно, и ты любишь Бога, и Божья любовь через тебя изливается. И между которыми возвестятся имя мое, говорит Господь, творящийся все сии. 13. Вот наступит дни, говорит Господь, когда пахарь застанет еще жнеца, а получишь виноград. Сеятель и горы источат будут виноградный сок, и все холмы потекут. Пусть потечет Божья любовь через нас. Он есть виноградар. Он есть лозаями ветви. Если мы прилеплены к лозе, потечет. Вот этот сок виноградный. Сила помазанной любви потечет через нас. Аллилуйя. Он говорит, я лозавый ветви. Я лозавый ветви. Кто не приносит плод, да, отсекает он. Почему иногда тебе больно, сердце меняется? Он отсекает лишнее. 14 Саша. И возвращу из плена, смотрите, народ мой, Израиля, и застрою опустошенные города, опуставшие города, и поселятся, и будут пить вино из них, разведут сады, и станут здесь плод их. Еще раз хочу это место читать. Откуда он возвращает? Из рабского мышления.
чтобы ты из раба превратился в сына. Из сироты превратился в сына. Говорит, возвращу из плена. Когда Он возвращает, когда Он восстанавливает твое сердце, наполняет твое сердце любовью, и ты прилипаешься к лозе, который есть Христос, и через тебя потечет этот виноградный сок. И говорит, и возвращу из плена народ мой Израиль, и застроят опуставшие города, поселятся в них, насадят виноградники и будут пить вино из них, разведут сады и станут есть плод из них. Еще 15. И водворят их на земле их. Земля, которую Бог тебе обещал, ты будешь там насажен. И они не будут более исторгаемы из земли своей, которую я дал им, говорит Господь Бог твой. Еще раз читаю. И водворю их на землю их. Где эта земля? Это Христос. Это умение пребывать в Нем, в Его любви постоянно. Водворю на землю их. Это обетованная земля, где течет молоко и мед. Это когда Его любовь течет через тебя. По-человечески это невозможно, пока твое сердце не исцелится. Ты здесь, чтобы исцелиться и восстановиться. Не топтать на одном месте постоянно. Исцелиться, восстановиться. Чтобы у тебя вышел этот сок виноградный. Помазанный вышел, Иисус вышел. И Он говорит, водворю их, когда выведу из плена, водворю их на землю их, и они не будут более исторгаемы. Когда ты укореняешься во Христе, не может враг, дьявол не может тебе просто вырвать твои корни. И я молюсь, что родовые корни, чтобы они были разрушены, чтобы вы просто укоренились во Христа, Его любовь, Его отцовскую любовь, которую кто дал? Которую я дал им. Говорит Господь Бог твой. Что написано? Говорит, я, говорит, завет, да? Вот это Евреям 8:10, Саша. Взаимосвязанные места. Вот завет, который завещает Дом Израиля. Он обещал еще тогда. Он дал эту землю. После тех дней, говорит Господь, вложу законы мои в мысли их, напишу их на сердце их. И буду их Богом, и они будут моим народом. Захочешь ли ты идти за ним? Написано, сей стою, Откровение, вот которое 3:20. Это сегодняшнее слово именно оттуда началось. Откровение 3:20. Аллилуйя, Бог. Услышь. Сейчас услышь. Сей стою, Иисус говорит, у двери. Дух Святой сейчас стоит возле тебя. Написано, Бог ближе к нам, чем дыхание наше. Стою у двери и стучу. Стучит Бог. Щеколамамая. Это Его шаги. Народ Божий, Он грядет. Он грядет. Готов свое сердце встречать жениха. Вы знаете, что пророческий голос, он намного вперед говорит. Почему? Чтобы у тебя было промежуток время готовить свое сердце. И кто услышит голос мой и отворит дверь, открой сердце и говорит, войду к нему. Он не может ворваться, разорвать тебя. Он, как сказать, он дает тебе сам это делать. Почему Иисус любил Иоанна и Марию больше? Мария разбила алавастровый сосуд у ног Иисуса. Это была вся ее жизнь и вся ее имение была. Это было все, что она имела. Это было все, что она имела. И она была один из первых, самый первый, который видела Иисуса воскресшим. Аллилуйя, Иисус. Сейчас любовь Божья к вам говорит. У нас выбор есть, любить или нет. Для чего нам Христос? Почему вообще мы живем? Какое предназначение наше на этой земле? Просто
жить, рожать детей, да, замуж выйти, рожать детей, постареть и умереть. Не верю. Не верю. Написано, по-моему, Еремия, да, не видела глаз и не слышала ухо, что приготовил Бог любящим его. Аллилуйя, Иисус. Отвори сейчас твое сердце ему. Пусть он войдет, Царь славы. Достопочтенный Царь. Знаете, церкви что не хватает? Почтение к Нему. Почтение к Духу Святому. Мы можем приходить сюда, даже в самый разгар, где Бог двигается, и разговаривать, уходить. Знаете, здесь мы решаем, сколько мы хотим быть там с Ним. Все решается здесь. Мы можем быть все спасенными. Я не говорю сейчас о спасении, а исполнил ты волю Божью на земле, когда ты придешь и скажешь: «Войди, мой верный и добрый раб». Я говорю это, когда сердце твое готово исполнять. Я не говорю, ты 100% все можешь правильно делать. Ты человек, где-то можешь не понять. Но если ты принял решение идти за Ним, Он тебе поможет. Вот кто хочет сейчас окончательно раз и навсегда посвятить, положить свою жизнь на алтарь? Может, это кому-то там надо, я не знаю. Аллилуйя, Иисус. Саш, можно от Иоанна 15 главу? Я тут писала какой-то, сейчас, открою сейчас. Это давно Бог открыл, я решила писать, говорит, Бог поднимает свое тело через силу поклонения, пророчества, пророческое поклонение, власть и силу, восстановление скинию Давида. Это все, что сейчас делает Бог. Знаете, если мы внутри не любим Бога, как мы можем поклоняться? Это говорит о наших сердцах. И Бог через поклонение пророческое, через слово истины, когда идет музыка, активируются дары, и Слово Божье тоже высвобождается. Пророческое слово и Слово Божье, да, он открывается, Дух откровения сходит, 7 духов сходит на нас. Слово истины, которое есть Христос, новое вино. Он начнет освобождать своих детей от рабства. Это то, что давно получила я. Народ начнет возвращаться из плена и застроит опустошенные города. Господь через глубокое поклонение хочет явить свое отцовское любящее сердце. Это для нас милость. И смотрите, вот я есть истинная виноградная лоза. Это мое любимое место. Отец мой виноградарь. Да, мы там почитали, когда скинию восстанавливали, да, там был виноградарь, там потекла виноградный сок. Даже, сэр. Всякая у меня ветвь. Я думаю, вот здесь то, что написано, это относится к плодам Духа внутри нас, да? Любого воздержания. Вот эти, потом плодов Духа, да, откроешь Галатам, по-моему, 5 глава. Всякую у меня ветвь, не приносящий плод, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Иногда, когда тебе кто-то обидел, знаете, кто-то что-то больно делал, очень больно и тяжело, да, прощает, очищает, чтобы, для чего очищает? Вот ты поняла, что в тебе есть, чтобы отказаться от этого, чтобы больше ты принесла плода. Смотрите. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Прибудьте во мне, и я буду в вас. Если мы не во Христе, мы не принесем плод. Прибудьте во мне и в вас, как ветвь не может принести плода сама собою, если не будет на лозе. Христос есть лоза. Так и вы, если не будете во мне. Дальше. 5. Я есть лоза, а вы ветви.
Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Ибо без меня не можете сделать ничего. То есть получается, почему у многих христиан нет плода? Вот. Они живут сам по себе, ходят в церковь, и на это все останавливается. А если ты на лозе, не миновать тебе плода. 6. Кто не прибудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет. А также ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Смотри, засохнет. То есть нет ни помазания, ни жизни в человеке, можно как сказать. Но нету любви Божией. Засохнет. Я не хочу засыхать. Я хочу всегда пребывать в его любви и в нем. У меня был период, 17-18 назад, может даже 20, где, когда только пришла к Богу сильно много, я помню, 1,5 года я приходил каждое воскресенье в церковь. Представляете, вот приходишь и встречаешься с ним. Я говорю о реальной встрече, когда ты захвачен. И был период, когда у меня не было тайной комнаты. И Бог начал возвращаться. Бог начал возвращать. И знаете, с этого дня я никогда не бросаю эту комнату. Я даже, знаете, вот для меня, если у меня нет взаимоотношений со Христом, мне не важно служение абсолютно. Мне важен Он. Мы служение не делаем ради служения. Мы служение делаем, потому что в тот момент Он хочет что-то через меня либо петь, либо говорить. Понимаете, да? Либо играть. Может, Он скажет, иди вон туда и просто молись за этого человека. Я помню одно свидетельство, один пастор рассказывал, были очень много сирот, и он мог эту игрушку отправить через другого человека. Это реальная история. И он едет там 300 километров. Отдает этому ребенку, ждет каких-то сверхъестественных вещей, ничего не происходит. Просто подарил и ушел. В принципе, мог через другого подарить. И вот Богу задает вопрос. Знаете, Бог что ему сказал? А я тебя проверил. Будешь ты мне послушен? Давайте быть послушным Богу. Я молюсь, чтобы ваши уши открылись. Глаза настолько... Знаете, я не говорю, что вы слепы. Нет, есть уровень, где вы еще мы не вошли. Я об этом говорю. Здесь уровень, где мы... Знаете, чем больше ты его познаешь, тем больше понимаешь, что ты его не знаешь. И еще одно свидетельство расскажу о его любви. Мое послание – это его любовь, его сердце. Один священник был в больнице, и одна бабушка была. Он ей говорит, Бог тебя любит. Знаете, мы не можем так любить, как Бог, серьезно. Как бы даже, я не знаю, вот в высшей степени не можем так любить. Только Он может через нас это делать. И когда он сказал, и бабушка смеялась, и потом говорит, позовите его ко мне. Ей было уже 90 лет, она была революционерка, и во время революции, то есть, большевиком была. И она сидит этому священнику 2 часа, или просто брат был, я не помню уже. 2 часа рассказывает, как она убила людей, как она издевалась над детьми верующими. 2 часа она всю свою историю рассказывает. Сидит этот брат, священник, и говорит, хотела рот открывать, сказать, чтобы ты просто пошла в ад. Вот как я хотел так. Говорит, в тот момент на меня сходит Дух Святой, представляете? И говорит, даже это Бог тебе простил. Свет Божий сходит на нее, и она спасается. Вы представляете, какого Бога имеем? Знаете, вот я молюсь, чтобы Церковь Божия не был, знаешь, экспертом осуждения. Бо настолько мое сердце готово, серьезно, я могу и убийцу служить. Серьезно говоря, я не шучу. Бог хочет, чтобы каждый реально... Конечно, когда тебе Бог ведет. Не по плоти пошла, да, я не об этом говорю. Пьяницы, неважно, какой грех. Понимаете, Бог все прощает, если человек кается. И когда кается реально человек, благодать Божия действует, и кровь Христа оправдывает этого человека. Мы не судья. И один раз
мне говорили об одного пастора, что вот так, вот так, вот и так, вот и так. И знаете, я сижу, у меня уже чуть вместе осуждения не пришли, Дух Святой мне говорит. Даже это как бы связано было как бы не с Ростовом, не с Красноярском, потому что другой город. То есть Бог поднял это, он был падший, Бог его поднял вот так. И там уже другие осуждают, как так, сюда, туда-сюда. И Бог мне сказал, знаешь, когда твои дети ошибаются, что ты делаешь? Ты же поднимаешь их? Я говорю, да, Господь. Ты осуждаешь? Я говорю, нет. И он говорит, я так же. Даже если этот служитель, я ему дам шанс служить. Даже если он ошибется, я все равно ему дам шанс. Я честно сокрушалась, я упала на пол. Я ревела от его любви. Кто мы такие, кого-то осуждать? Есть любовь. И если мы будем как эксперты осуждения, ты никому не поможешь. Бог хочет, знаете, вот учить телу любого человека, вот падшего, видеть, как он видит его. Вот это хочет Бог учить нас. Не видеть недостатки этого человека и грех, в чем он упал, так ему и так уже плохо. Потяни руку, пусть поднимается. Это хочет Бог, народ Божий. Я думаю, здесь Бог готовит именно таких делателей. Раз такое слово высвобождается, для кого же высвобождается? Поэтому вся слава и честь и хвала Ему. Будем жертву собраться.